Отгремела война далеко в 45-м. Отстояли победу дорогою ценой. Не все с поля боя вернулись солдаты. Мать-старушка напрасно ждала сына домой. И победа пришла, знамя красное вьется, от счастья сквозь слезы кричали: «Ура! Мы фашистов разбили, война не вернется, это наша победа, это наша земля, наша победа взята потом и кровью, за отвагу солдату поклонись до земли, Родина-мать! Встречай хлебом и солью героев своих и отчизну, что сберегли».